Где шкура волка? С каким шансом она выпадает? Ничего себе. Что ты летаешь? А, вот смотрите, у меня ж выросло дерево. Это 5-й уровень костра? Что, я даже не заметил? Реально? В смысле, как? А как? Я даже не заметил. Я думал, это будет 4-й. Бац! А мне... Ой. Какашки. Где мой план капкан? Блин, хоть и атаковал, но все-таки хотя бы убил. Без усилий. У меня место в мешке сейчас закончится. Хей. Ну, последний лучший. Как всегда. Потому что выпала мне шкура. Блин, за кадрами на меня напал это. За кадрами на меня напал это сова. Жалко, я не смог вам этого показать. Ой. Вот прям идеально. Тебе нравится? Мне... Такой хожу по лесу ночью и вижу, на меня глядит. Это мне везет или это я тороплюсь? Открой базу и верни мне бу-бу подопину. Как раз дождь идет. Открой базу и верни мне бу-бу подопину. Блин, это так смешно. Звучит. Так, сейчас буду атаковать.
Атаковать, атаковать! Так, ну у них нет. Да ты кашка. Две вышки подряд. Это что за совпадение? Если сейчас ночью на меня нападет сова, я с ума сойду. Это что за сундук? Так, там что-то. А, это 5-й уровень костра. Просто расширил мне территорию. Открой базу и верни мне пыл. Уже второй раз произносится, ночь приближается. Какашки. Это сальтуха. Так, на меня сейчас нападают. Так, зачем перезаряжаться?
Вот так делается? Так. Понятно. Ах ты! Олень голоден сейчас. Смотрите, последний уровень сделан. Олень сейчас хочет кушать. Нет, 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 это нужная ножка была. Нет, моя ножка. А кроме того, что тут нет зайцев, такие еще. Так. Пошел отсюда, сейчас нас будут атаковать. Сейчас опять будут атаковать. Давай, давай, уворачивайся. Ой, блин, зачем перезаряжать? Так, где мой револьвер? Так, у меня уже гипер мало хп. Деревья! Ой, блин. Забыл вытащить.
У меня осталось 2 саженца. Алмаз, вот, то, что мне нужно. Черт. Я должен на нее смотреть. Ой, или я не должен подходить рядом. Нет, я должен просто стоять на расстоянии. А, это что за... Сколько она мне их оставила? Целых 2. Стоит. Ура! Нравится. Оскар, вот у меня один вопрос. Зачем тебе вот эти морковки? Ну, ребят, вы потом как-нибудь узнаете. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 тушеных мяса. Зачем мне столько тушеных мяса? О нет, мамонт. Я должен по уровням быть. Теперь по ночам будет новый монстр. Какая-то сова. Все, побежали. Сейчас ночь будет. Или то есть я должен стоять... О боже. Иди отсюда.
Физа. Так, нужно еще одна шерсть этой лисы. Всем пока.